Женщинам, которые не родили ребенка до 27 лет, в армию идти не нужно. Миф опроверг Денис Соловьев, начальник отдела подготовки и призыва граждан на военную службу военного комиссариата Коми. В прямом эфире программы «Личный прием» он рассказал, что женщины идут в войска исключительно по своему желанию, да и служат, как правило, медиками. Были и другие вопросы от зрителей: правила призыва этого года, учеба в военных вузах, места службы для призывников из Коми. Ответы в материале Виктории Денисовой. Призыв на военную службу в эти 2 года пандемии был особым. Масочный режим, социальная дистанция, ежедневная санобработка помещений и транспорта, контроль строжайший. На республиканском сборном пункте на ковид тестируют каждого. Делают все, чтобы инфекция с гражданки не проникла в войска и ребята уходили на службу здоровыми. К слову о прививках. Вакцинация обязательна. Но есть и исключения из правил. Высокий уровень антител или же медицинские противопоказания. Такие меры, говорит Денис Соловьев, действуют с 2020 года. Тогда пандемия только-только набирала обороты. Данные меры нам позволили сохранить жизнь и здоровье гражданского персонала вооруженных сил, призывников и военнослужащих, убывающих в составе воинских команд. Воинские команды у нас убывали отдельными вагонами, что исключалось возможность контактов с местным населением. Вот такие меры они и были, и продолжают действовать. По словам Дениса Соловьева, сегодня наши призывники наиболее востребованные в морском флоте. Воинские части, кстати, есть и на территории Коми, в Сыктывкаре, Воркуте и Печоре. Но попасть на службу в них можно только при ряде условий. К примеру, если у призывника есть ребенок или больные родители-пенсионеры, есть и еще условия. Еще одно очень такое немаловажное требование – это соответствие предъявляемым требованиям. То есть, допустим, у нас вот в том году воинскую часть здесь на территории города Сыктывкара необходимы были водители категории «С». Если даже призывник будет иметь ребенка, либо у него больные пенсионного возраста родители, но он не будет иметь водительское удостоверение на право управления транспортным средством категории «С», соответственно, он туда не сможет попасть. Был вопрос про альтернативную гражданскую службу. Если призывник соответствует определенным критериям, например, относится к малочисленным народам или вероисповедание гражданина противоречит служба в армии, то до 1 апреля можно подать заявление в военный комиссариат. Документы рассмотрит призывная комиссия, после чего вынесет вердикт. Денис Соловьев отмечает, что в год таких заявлений поступает до 15 со всей республики. В 2021-м альтернативкой воспользовались лишь 6 призывников. Это в основном Коми республиканская филармония, Почта России и Усть-Вымская центральная районная больница. Вот как бы люди направляются на альтернативную гражданскую службу, которые смогли доказать, что именно они вот по этим критериям двум, ну не по двум, по одному в основном, потому что малочисленным народам у нас мало кто относится. Но это надо севернее. Да, это надо север и все остальное. Другая тема – отсрочка от службы. Ее дают только раз. Скажем, после школы поступаешь в колледж и получаешь отсрочку. Вот только после выпуска, даже при желании поступить в вуз, повторно ее не дадут. Другое дело, если сразу после школы поступишь в университет. Получить степень бакалавра, затем магистра, а то и аспиранта можно без перерыва на срочную военную службу. Виктория Денисова, телеканал Юрган.